Ребятки, продолжаем видео. Пришел еще один мастер. Вы мастер цеха, да? Или нет? Или моторист? Или инженер по гарантии? Мастер цеха подошел. Вот. На холостых, на горячую его и не слышно. Его слышно в районе от 1500 до 2000. На холодную идеально вообще слышно. Ну, давайте так, там начинает показывать 45 градусов. Вот, ну, давайте присядем в салоне. В салоне его отчетливо вообще слышно. На, вот смотри. Сейчас. Фокус есть, есть. Закройте это. В салоне вообще слышно капитально. А сейчас нет. Нет, если с утра не было. Нет, если есть такая тенденция у Hyundai, что он делает и не сообщает, вы ничего не делали с вашей машиной. Что-то. Вот он. Вот он. Сцепление-то выжит? Нет, абсолютно. Под нагрузочкой. Максим Иванович, сядь, послушай. Слышно? Там нет. Нет, то есть, еще один мастер, он тоже будет сейчас утверждать, что это нормальная работа. Вот он. Про какой звук вы говорите? Ну, мне клапан стучит выпускной. Какой клапан выпускной? Какие есть клапана в машине? Впускные, выпускные. Впускные я не услышу, потому что они впереди стоят, а более отчетливо слышно. Я думаю, что это выпускные. Ну, вы мастера. Вам карты в руки. Вот он. Не знаю, мотор работает абсолютно нормально. Мотор нормально, чек не горит, я ничего, пропусков нет, нет разве. И никаких обращение это было, да, стук. Ну, ладно, рывочки, 2-3 рывочка при разгоне, я про это молчу, ладно, бог с ним. Я Максим Иванович, переживу. скину фотографию видео, которое я снял, и вернусь. Да, скину. Вот он. Вот он, стук клапанов. Клапанов нет. А что это? Клапана, потому что вы перегазовываете, клапаны не будут стучать или не стучать. Если клапан стучит, он будет стучать. Ну, понятно, а Ну, что всё тогда, равно, тогда газуйте, что не это? газуйте. Кто? Это отрабатывает муфта. Какая? CVT. Откуда тут муфта CVT? Вот он, стук. Этот какой ремень. Ну вот он стук, явный стук, ну чё? Будьте это отрицать, ну я посмотрю видео еще, если камера его записала, этот звук, ну... Вот он. Хорошо, что, поршня юбками бьют. Ну, перестаньте. Ну, а что, пробег-то 10600. Ну, пробег опять 600. Ну, а более отчетливо, вот, на 10400 делали ТО, да? После замены масла он сильнее стал. Он услышался сильнее просто. Он и был. Потом Солярисы никогда не страдали. Вот он. Стуком моторов или клапанов. Вот он стук. Вот он. А когда на первой передаче едешь, вот, в тишине, в полной, особенно когда рано утром едешь, ну, мне стыдно даже ехать. Посторонних каких-то шумов, я честно скажу, я не слышу. Нет, хорошо, вы не слышите, ради бога, это ваше мнение.